Мне кажется, Лаки, или ты какой-то грустный? Милан, ты что-то говорила? Нет, мам, я не тебе. Мне кажется, Лаки какой-то грустный сегодня. Милан, а мне кажется, я знаю, в чем дело. Ты целыми днями или в школе, или на занятиях, или еще где-то с друзьями играешь. И Лаки на самом деле просто соскучился по тебе. Слушай, мам, я даже об этом не подумала. Прости меня, Лаки. Сегодня 24 часа буду с тобой, Лакёныш. Мам, как тебе моя идея 24 часа с Лаки? Мне кажется, идея отличная, но после такого дня нужно будет обязательно сделать 24 часа с Элькой, а то, мне кажется, она обидится. Обязательно, мам. Ну что, Лаки, чем займемся? Я поняла, будем играть. А во что играть будем? Наверное, не в куклы. Лаки, смотри, я буду играть вот с этой, а ты вот с этой. Эй, Лаки, куда ты понес? Отдай мне. Лаки, отдай. Куда ты понес мои куклы? Мы же собирались поиграть. Это твой питомец будет синий. Это будет твои друзья. Лаки, ты идешь играть или нет? Да, куклы это не про тебя. Я поняла, идем искать твой красный мяч. Пойдем, найдем мячик твой. Лакеопард. Лакеопард. Молодец, мой маленький мальчик. Апард. Молодец, мой хороший мальчик. Да. Так, ребята, бегать и гавкать, пожалуйста, на улице. Гулять-то гулять. Лакёныш, гулять. Сидеть. Лаки, сидеть. Молодец. Лаки, прыгай. Молодец. Голос. Он вкусняшку ищет. Лаки, хватит. Что там, дать тебе вкусняшку? Лаки. Эх ты, Лакёныш, мой хороший. Лаки, апарт. Лаки, ням-ням-ням. Ням. Ну что, Лакёныш, нагулялся? Тогда пойдем теперь домой греться. Хорошо погуляли. Да, Лаки, мальчик. Ну что, дружок, мне кажется, ты проголодался. Пойдем-ка я тебя покормлю. Приятного аппетита, мой дружок. Я пошла тоже чай попью. Так, посмотрим, что у нас по телевизору идет. Новости. Посмотрим, что в мире творится. Похолодание обещают. Лаки, нам надо срочно в зоомагазин. Утеплять тебя будем. Отправляемся в путь. Да, Лаки? Так, Лаки, только ты обещаешь мне в магазине вести себя хорошо. Пойдем. Ладно, Лаки, хватит болтать. Пойдем выбирать. Вау, классный тут выбор. Вот эту жилеточку, я думаю, мы возьмем.
И вот этот поводочек, я тоже думаю, мы возьмем, да, Лаки? Лаки, давай еще эту померим, кофточку. Кажется, я знаю, кто будет в этом новом году мой Дед Мороз. Лаки, по-моему, ты свою лежанку разгрыз. Давай возьмем-ка новенькую с тобой. Как думаешь, Лаки, сойдет для тебя? Мне кажется, да. Ну все, Лаки, мне кажется, на сегодня хватит. Ну что, Лаки, домой? Фу, классный у нас сегодня был день, Лаки. Ребята, ставьте лайки, кому понравился наш челлендж 24 часа с Лаки Шам. И подписывайтесь на наш канал. А если это видео наберет 50 тысяч лайков, тогда мы снимем 24 часа с Элькой. Всем удачи, всем пока-пока!